Оказывается, ослы вовсе не упрямые, а умные. У них отлично развит инстинкт самосохранения. Как только животные устают, то сразу останавливаются как вкопанные. И ни за какие морковки не будут работать, пока не отдохнут, в отличие от лошадей, которые скачут до упаду. Ишаки очень выносливые. Они могут тащить ношу весом 65% от своего собственного. Для сравнения, лошадь вывезет груз не более 20%. У ослов отличный слух. Они фильтруют все лишние звуки и воспринимают только те, которые им интересны. Кроме того, большие уши помогают быстрее охладиться в пустыне. Они обладают огромным количеством капилляров, через которые выходят излишки тепла. А вот ревут ишаки на самом деле так громко, что их просто невозможно перекричать.